Теперь меня слышно. Товарищ компьютер. Какая-то панель. Все, О. запись пошла, Саша. Ты Итак? справилась. Да, друзья, здравствуйте. Из года в год. Это должно быть вступление. Вы, возможно, не видели меня в прошлом году на этой камере, не видели? Видели? В Что прошлом мы- году мы много куда ездили. А, На да, велосипедах кататься, точно, например. да. Ну, ладно. Но в этом году, Эти видео выложены. не знаю. Да, должны. Последнее видео, которое ждет своей очереди, это с поездки на машине в Москву. Мне кажется, Да. это последнее. А, слушай, ты даже выкладывал видео, где мы были в Орехово. Да. Да, тогда, Да. а больше ты ничего и не снимал со мной. Какое упущение. Целый год мы с вами не встречались, мои дорогие друзья. Мои дорогие подписчики. Да. Но это не А там- мои Там скорее Сашины дорогие друзья. А мои подписчики. дорогие Вообще-то меня и так видно. Ну ладно. подписчики. Теперь нас видно вместе. Все, Но это было вступление, должно было, иначе подписчики, они сразу разойдутся, если не будет такого. пока ты не назовешь их дорогими, они будут смотреть и ждать этого момента. Ой, ну, мне Так, помогает. о, Аня, все правильно. Итак, сегодня мы на Березовском озере. Координаты мы вам не скажем, потому что озеро очень хорошее. И пока что чистые. И пока что чистое. Вы правы. Спасибо. Спасибо, Саша. За нас. Ну, за исключением того, что сегодня мы в нем почистили зубы, И помыли мясо. помыли мясо, а вчера помыли кисточки. Вот. Но даже воду из-под кисточек я не сливала в озеро. А куда ты Сливала её дела? в траву, вот там, рядом с озером. Оно, Неплохо. правда, я видела, как оно двумя ручейками. Добралось до цели. Но ничего. Мне кажется, уже пора резать. Да, Кирилл у нас сегодня шеф. В отличие от других моментов. Обычно он разжигатель костра, но сегодня он пробует Сегодня эту новую. роль занимает Рома. Да. Мне приходится брать свободное место. Это место Свободную было- нишу. Да. Готовка мяса. Да. Итак, план Сначала пополам, интересный. а потом еще пополам. Да, Хорошо? как разрезать на 4. Гайд. Так, а потом вот так. Да. Вы согласны? Да. Или вот этот кусок выйдет маленьким? Вот, Вот так, может быть? И вот так? О, нет, И ну вот вот так? мне кажется... Изначально было правильно. только Изначально было вот так. Мне кажется, что нормально. Ну, чуть-чуть сюда. Нет. Ты хоть, так ты посмотри, какой тут маленький, а его еще А, тут напополам. просто Тут пухлость. есть, да. Да, давай, тогда все правильно. Поэтому я немножко правее беру. Да. Сейчас просто. О, как горячо греет колени. Итак, сегодня мы с вами жарим мясо, насмотревшись видео в Инстаграме. Очень близко вы меня снимаете. Я вам даю. А ты думала, почему такой зум? Я, к сожалению, этого не увидел, но я хорошо представил, как это было. Ты увидишь позже. Ой. Так. Что-то я снимаю себя, а у нас самое главное вот. А то как Наш можно- обгоревший О, можно камень. смотреть? А, Ты про мой кусочек мяса. Вот мы его режем пополам. Ой, Это не так просто, как может показаться. мы нисколько не смеемся. Над нарезкой. А, Нарезка шефская. Я думаю, когда я его пополам разрежу... Ой, смотри, у тебя около пива уголек. Он чуть не прожег мое пиво. Да, как ботинок. Ох, да. Сегодня я уже прожгла ботинок. Потери уже есть. Да, о, камень, мне кажется, неплохо Мне тоже нагрелся. кажется, камень, как минимум, уже без воды. Это хорошо. Вот у нас, кстати, такой вид на озеро очень симпатичный. Там Рома. Такой вот зум сделаем тоже вот так. А Рома — это новый
герой в наших съемках. Да, в прошлое лето его не еще было. никто не видел. Да. Как Лемингтон, только в 2024. Да, но Лемингтона здесь никто не знает, по-моему. Ну, мы- Огонь, летит Я на думала, меня. Кирилл обрезался и уже думала. Нет, вот и кровь, вот и кровь. Ой, что так жарко? Жертвы. У нас будет хорошо. Так, наш герой убегает, оставляя за собой пустой стол, баночку с и пакет с розжигом, то есть тетрадью по испанскому. Но вот он возвращается снова с этой стороны Уже со слезящимися глазами. на Так, фоне палатки, сейчас которую вы придёт все всё намного прекрасно проще. знаете. Вот она, жилище Ой, мясо гнома. уже тепленькое. О, это хорошо. Это Хотя уже еще- готовится. Камень чернеет, кстати, классно так. А ты думаешь, это Значит, плохо? это Мне кажется, хорошо. это хорошо. Значит, он обжигается. Мгм. Главное, чтобы потом это на мясе не осталось. М. Ну, может, и останется. Вот это будет плохо. Это не будет хорошо. Какой толстый кусок я тут отрезал. Мне кажется, что оно может остаться. Это. Как-нибудь бы протереть О, а что протереть? камень Думаю, что это невозможно. только мясом, Типа того, маслом облить, может быть. смыть. Пьем пиво. Вот у нас находка этого лета. Да, этого лета. Да, по-моему, мы нашли это Может уже быть, после весны. того лета в любом случае. Да, ну то есть находка не прошлого лета, точно. Находка Наверное- прошлого лета это было пиво в маленькой баночке. Да. Вот это было находка А лето прошлого. до этого пиво ебоши. Да. А еще до этого не помню, что было. Но мы не стоим на месте, мы всегда Да. открываем. Да, до Новые этого как-то у нас горизонты. не было таких особых марок главных таких. Да. Тогда выбор был больше. Мы могли брать, что приглянется. Ну, может быть, мы просто не разбирались, а теперь у нас есть вкус. Мы уже умеем оценивать, то Пиво? есть там Блин, как сложно. Рома, а у соотношение тебя есть другой ножик цена-качество. какой-нибудь? Ну, есть, но... Потоньше. А Мне чё, кажется, у что? меня этим вообще не получается резать. Мне кажется, мясо разваливается на кусочки. Какой-то бы Ну, у меня еще большой, перочинный, но он... тут- но он еще толще, наверное. А, который в этом складном наборе? Да, Кирилл, тут острая часть посередине, потому что мы затупили Понял. верх об консервы. Хорошо. Я буду пытаться. Так, снимем Это пиво. не так просто, как я думал. Я думал, это очень просто. А опять все А стало тут в жилки разы. всякие, А тут да? всякие, да, жилки и нож. Не самый острый. Мгм. Кончик, точнее. А резать средней частью ножа не получается, потому что он Мгм. упирается в Сюда, да. перегородку. А, это... Издержки производства. А у нас нет точила О, с собой. еще турист пришел. И женщина-турист. Мгм. А, вот они. Ну-ка, посмотрите, как на них. Сейчас где они? Погоди, это те люди, которых я обогнал, когда шел от Да? станции. Ого, они только Это идут. Они так долго идут. Офигеть. Почему мы их не видим на камере, друзья? Потому что, Саша, они уже в лесу. Да, это А они. как они пересекли? Я говорил, я кого-то обогнал. Вот они. А как же они пересекли? О, они идут на большую стоянку. А, да, где череп. Да. Это такой зум или вы даете мне камеру? Такое вот пиво. А, мы еще не сделали обзор. На пиво? Как фельд... Не можем это прочитать. Фельд... Шопчен? Фельдшлёскен. Получилось не намного лучше, чем мы. Добавился немецкий акцент. Да. Фельд... Как? Шлёскен. О, Это, Фельд... Все вместе. А может это Б? это Т, Т. О. Какое-то непонятное. Вот Ебоши лучше звучит. Ебоша читалось очень просто, Да, да. поэтому мы его и начали пить. собственно. Там еще самурай, как будто это его имя. Да. Круто, Это такой. он самурай как на кофе. Оцените А вид, какой кофе на друзья. самурае? Ой. Мы его давай, брали на... какой самурай на кофе. Мы брали его на Белое море. Сейчас я вспомню. Кофе с самураем? Да, мы с Ромой его недавно покупали даже и пили дома. Как Да. этот кофе называется? М, А, Тоже забыл.
Я не помню вообще. И потому что я его покупала, поэтому... А привезла Может, ты, по-моему, его даже без упаковки, возможно. А, может быть, да, может, я его куда-то Потому пересыпала. что ты решила сэкономить по весу. Да. Все пиздец. Мне не очень нравится, как я режу мясо. Мы не гурманы, так что все хорошо. Но если выйдет плохо, можно пожарить его как шашлыки. Потому что оно режется совсем не в виде стейка какого-то, не в виде. Оно режется вот кусочками. Ну что, друзья, мне кажется, пришло время уже закладывать. Да, я почти готов. М. Сейчас немножко осталось дорезать, я потерял. Ну так постепенно. Я думаю, это с этой стороны стабилизироваться. не очень режется, потому что оно здесь неровное. А с той стороны А там нормально? поровнее, мне кажется. Я когда его мыл, оно, знаешь, оно начало, Разваливаться? да, М. оно перестало быть квадратненьким и стало таким А, кусочком. сегментированным, просто. типа. Да, в разные стороны. Сейчас разрежу пополам. И вот эти две половинки можно закладывать. Но в любом случае, со вкусом дыма будет вкусно, кстати. Да, я думаю, что в любом случае будет вкусно. На природе все вкусно. Я нашел нитку, по которой орел. Это полос. Там, кстати, стоянка, куда идут эти люди со страшным черепом. Там достаточно большой, ну, какого-то животного, но не то чтобы копытного, мне кажется. И покрашена, покрашена красной краской. Я буду добавлять единственную специю, которая у Вот нас есть. она. Если ты думаешь, что это название, то нет. Это просто баночка. А, да, это чтобы люди перепутали. Мы не раскрываем своих секретов. Так же, И как и масло. координатов нашего местонахождения. Где-то еще было масло. Да, но с этой стороны. Ты хочешь его в масле здесь полить или камень полить маслом? Я думал над тем, чтобы плеснуть на камень Я немножко. тоже так думала. И, ну, ты просто Я тут сказал, где просто масло, я режу. подумала сейчас. Ну да, я сейчас вот добавлю специй. Да, вот так вот мастерски Кирилл добавляет специи. Они немножко просыпаются на траву также, вернее, на камень рядом. Но это ничего, это любое, как бы, как сказать, любой заправский повар так делает. Потому что если... Не у каждого заправского повара дует ветерок, который сдувает эти специи с небольшой... Ну, они, видишь, они туда улетают, я вижу, их да. сыплю сюда. Я не в, как бы, плохом ключе. Это Мне нравится говорю. этот кусок, он такой вытянутый. Да. Кажется, что его больше. Иллюзия. Я резал посередине. Такс, Еще лить масло. теперь давай, Так, Рома. У нас вот такой Нам не камень. хватает только... Ой, я чуть не уронил. Как бы оно не загорелось сейчас. А ты думаешь, что оно может загореться? Я думаю, что она может немножко зашипеть. Да только, нет, там же но нет всё воды. Хорошо. О, вот он так потрясающе шипит. И загорелось. В общем-то. Ну нет, оно как бы... Плесни еще сюда. Это же все-таки не сковородка, оно там залилось в какие-то... спасибо. Отсеки. Да. И остальной камень остался. Ну, на сковородке тоже масло шипит. Шипит, но Ну, оно вот оно растекается по всей площади. А тут, видишь, оно только туда, куда Рома парил, там Да. не осталось. Я в этом Ну, смысле Так, да. говорю. Готовим с красивым видом. Ну, мы вроде вам показывали уже. Я уже говорил, показывал. Вид — это половина вкуса. В Да. нашем случае. Уж точно. Давай подержу. Давай, держи. Все, я Так. закидываю. О. Мастерски закинул. Бросок хороший. Сколько лет играл в баскетбол? Полжизни. Ой, пахнет вкусно. Я почувствовал запах. Я не знаю, как вы, но нужно чем-то подвинуть мясо его чуть-чуть. Ножом, может? Вот так, да. Аккуратно. Да, ножик не Это просто как бы такая Подожди, жизненная съемка специально, чтобы... Да. Горячо. Ром, давай. Сейчас, с этим нет проблем. Это я там тянусь. Мне уже супер жарко. И надо еще взять какую-то вилочку металлическую. У меня есть металлическая. О, она уже подрумянивается. Все-таки горячо. Ты тоже почувствовал? Да. У меня есть вилочка, Ой, но небольшая. чуть не воткнул этот нож прямо в меня. Жарим под дождем.
Он тоже... белая какая-то. Я вот говорю, там было, когда я сказала черные гуси, там было что-то белое. Да. Еще, но вы Какой проигнорировали. А вот видишь. А вот между двумя деревьями. Они большие птицы. Да, мы думали, что это черные гуси, но это не совсем черные гуси. Кирилл, а почему мигает красная штучка? Запись идет. А, ну ладно, я просто не замечала до этого. Я продолжаю Да, резать. уток вы здесь не увидите, к сожалению. Слишком небольшой зум. Увидите только меня. Ну, В близком потрясающе просмотре. просто, смотри. Уточек даже Да. не очень хорошо вижу. О, нужно сфоткать, кстати, Рома, можешь подержать? Угу. Сейчас водку допью. Хорошая шутка. Но мы только с коньяком. Возможно, его даже стоит скоро перевернуть. Да. Да, Саша, вот это вот. О, пахнет действительно вкусно. Это масло. И специи. И специи, да. Кирилл продолжает резать. Горячо. Что здесь? Секунду. В этот раз я учел ошибки прошлого раза. И держу руками. Да, такой вид. Даже, наверное, у того челика нет, которого вы смотрели. Ну, у него тоже неплохо. У него красиво. У него в горах, знаешь, жарит О. там где-нибудь, как мы в Архизе, что-то типа У такого. него что-то Возле южное. рек всяких, да. У него нет дождя. Да. Ну, мы тут под дождем. О, Рома, что это за гриб, кстати, мы тебя хотели спросить? Сыроежка. В телефоне ничего не видно, в телефоне Не видно видно. Рому, который снимает. Он растет прямо здесь, очень миленький гриб. Возможно, Мы его завтра нашли он пока. будет перевернуть. сейчас. О, да, точно, давай, чего? Возможно, завтра он будет больше. Да, потому что дождь его польет. Мне кажется, что его вчера не было даже. Как оно Ну, хорошо. что-то мы не Может, видели. Рома завтра его съест? Рома как едок грибов. Но сыроежка же съедобный гриб. Да, как он я даже понимаю. Да, сырым его можно есть. Название соответствует. Да. В целом звуки жарки присутствуют, это уже неплохо. Хорошо звучит. Да. Ого. О! Ну, есть следы приготовления даже. И она даже не очень сильно прилипла. Только Да. немножко отдает Только зеленым. Ну, это специи зеленые. О, ребята, здесь стейк вообще. О, ну-ка. О, вот красота. Он, мне кажется, наполовину хорошо приготовил. Ну, то есть приготовился вот. И сейчас С приготовить нижней на стороны вторую идеально. половину. Да, сейчас на вторую половину и будет супер. На углях мы будем готовили это долго. Да, слушай. О, печка у тебя прям накалилась до красна. Она стала красной? Так, да, кстати, мы готовим все это на печке щепочницы. Который сегодня вы можете купить всего лишь за 999. Даем 99. вам промокод на Валберис, который дает вам скидку 1%. Нет, 0,7 давай лучше, это немного. Да. Ну, всем практически один. Ну, Это звучит поинтереснее. Печку мы не увидели немножко. Съемка была чуть-чуть не про, хоть и камера GoPro, но... Хочу даже фотик принести, чтобы это заснять. О, давай. Но, к сожалению, я не про-съемщик. Поэтому как вышло? Но ты хорошо рассказываешь, а на печке есть горы. Да. Можешь просто О, у меня сказать, даже что нагрелось на печке есть горы и еще какие-то вырезы. Я почти разглянул. А там Я не помню, дырки что просто там. круглые есть. Да? И еще выход просто открытый. Кирилл устал немножко. А Рома ищет фотик, только я его показываю неправильно. А вот так показывал, а наверное, вот так надо. Привет, ребят. Все, я готов. О, Кирилл быстро это сделал. Но сейчас мы подождем, пока придет наш переворачивальщик. Ничего, немножко упало. Но нам больше не понадобятся специи. Сейчас я их добавлю. Ну, вдруг мы захотим что-нибудь посыпать еще. Не знаю что. Овсян. Сухаричка. О, оно уменьшается. Угу.
Вот наш фотограф. Привет, ребят. Профессионал. Да, сейчас сделает супер стейк рекламу нашего. Заведение. Да. Мы сможем составить уже меню какой-то фотографии. Меню из одного листочка. Да. Там будет пиво из магазина. Пиво из магазина и кусок мяса. Смотри, как круто. Вы увидите этот кадр. Прекрасно. Гениально даже. И вид. Да, еще и с видом. Кстати, Ну, можно ладно. снять с моей стороны, возможно. Так, все, специи добавил. О, Очень щедро. Теперь добавлю у меня масло и немножечко интерактивной съемки. Сейчас добавим. ноги уже устали. А где масло? А, вот оно. Я полью прям тут, А, да, это потому что камень он уже не выдерживает этого всего. Нас И скоро окружает то такой можно лес. снимать, мне кажется. Да, Я мне думаю, еще раз кажется. перевернуть все-таки, товарищ. Попробуй Ненадолго, да. переверни, да, на чуть-чуть. Да. А куда мы будем их класть? На ту же тарелочку. Мне кажется, класть на ту же плохая идея. Мне тоже кажется. Давайте не Потому что будем. она грязная. Да. Надо Там еще же было сырое пожарить мясо. всё-таки. Оно такое еще немножко О, здесь прямо желеобразное. красавица. Но я могу я могу сходить помыть тарелку, потому что у меня руки-то грязные. И мне бы их все равно сполоснуть. Вот эту ты хочешь помыть? Вот эту? А, вот Туда туда. положить. Да, и закрыть в котелке как-нибудь. Блин, на Я не котелок знаю. тогда я тоже пойду помою. Точно. Да, пока жарятся эти кусочки мяса. Пока не начался джаз. А это мы положим уже Или, не знаю, простой может быть- вилкой. Нет? Да. Просто вилкой это как? Ну, не руками, чтобы я не ходил. А, мыть да, руки еще да, раз. да. А дождь мешает, интересно? Думаю, что нет, Ну, это тоже всего лишь вода, оно в масле. Так, Кирилл, стоит ли продолжать съемку или пока что... Можешь приостановить ее Да, это на красный кружочек. сверху. Да. Поела, ну потом посмотрим. Итак, друзья, мы пожарили мясо. Кирилл, если хочешь, можешь показать его. Всем также кадры вы, как бы, профи-кадры вы можете увидеть По ссылке в в описании. наших... ну да, по ссылке в описании. И купить тоже там можете. Вряд Да, ли в кстати. описании может быть хоть одна ссылка. Но вы кстати, поищите, ребят. где-нибудь увидите. И да, можно, кстати, купить кадры в супер качестве. Отдельно у автора такая опция есть. Да, да. Автор это Рома. Да. Можно себе тоже купить. Можно даже целую фотосессию у него купить тогда уж. Любые кадры. Ой. Итак, мы пожарили мясо. Скоро мы будем его есть, так как оно может быстро остыть. Оно очень успешно получилось. Мы уже выдавили кетчуп и аджику, чтобы устроить сравнение кетчуп или горчица. Голосуйте. Название может быть в ссылке в описании. С чем лучше есть мясо? Да, как считаете вы? Напишите в комментариях и подпишитесь на мой канал Кирилла. Ну что мы еще можем сказать? Ну, эмоции, наверное, после, потому что Кирилл тоже хочет попробовать мясо, а Кирилл снимает сейчас. Ты можешь попробовать, я засниму, как ты это делаешь, а потом как-то, попробую ну, я. как-то, я не Хочешь знаю, тебе какой нож? кусок. А вот, ой, выбрать. мне кажется, для меня оно слишком горячее, тут идет даже внизу пар. Там оно А холодное. какое мне взять? Ну, холодное... Это из первой партии. Вот оно. А можно я Давай, потрогаю? Подожди. режь. Не-не-не, я хочу откусывать. Оно... Оно Давайте, горячее. нет, оно... Возможно, оно для Кирилла. Оно все-таки холодное. Ну, типа того, но оно теплое, оно нормальное. Но хотелось поговорить, я не знаю, какое мне взять, друзья. Как-то мы его определили. Ну вот сверху Ну вот, погорячее. да, ладно, будут. верхнее. Ой, ничего Вот. не было видно. Сейчас мы возьмем его в середине. Вот так вот. И обмакнем. Вот оно. Такое выглядит как черная вода. Да, просто кусок угля. Но, друзья, это не так. Вы увидите, как оно выглядит на про-фото. Здесь просто как бы немножечко освещение не то. Сейчас мы его обмакнем в кетчуп. Так вот, не видно, как мы обмакнули. Потому что еще мясо слишком черное для кетчупа. на запах божественно, могу вам сказать. Давайте И- понюхать тоже.
Очень вкусно. Да. И прямо под дождем мы кусаем его. А дождь усилился опять. Он стал очень сильным. Делал магические движения, чтобы он остановился. Жжем баночку друзья. из-под пива. Это, Саша, тебе Немножко- очень понравилось? да. Очень вкусно. Всем советую. Смотрите, о, даже дым видно от него, но мне не горячо. Мне в самое то. Всем советую этот способ приготовления. И, в общем, да, продолжаю его есть, чтобы она не остыла. С каждым словом оно все холоднее и Да. холоднее. Поэтому сейчас я окунаю его в аджику, например. А, точно! Сравнение. Да. М. С аджикой интереснее, по-моему. Пишите в комментариях, как считаете вы. Правда, вы можете только как-то на видео оценить. Нотки бергамота там. Да. Ну, или попробовать приготовить мясо по нашему рецепту и написать с кетчупом или с аджикой. Что мы советуем? Мы всем советуем аджику. Как много капель полетело с аджики. По-моему, вообще много капель есть. И с неба, и с аджики, со всех сторон летят капли. Мы всем советуем аджику Махеев, потому что она маленькая и острая, идеально для похода. Кетчуп, не Кетчуп кетчуп. не так советую. Да, пикадор большой, тяжелый, в целом вкусный, Но упаковка не красивая. острый. Да, упаковка приятная, лайк за упаковку именно. Поэтому мы его и взяли. Вот. Именно. Да. Ну, в общем, Ну и что... как же вкуснее, Саша? С аджикой, я уже сказала. А. Да. Я как будто бы не понял. Да. Повторяем для тех, кто не поняли. Вывод этого всего: вкуснее мясо с аджикой. Вот так вот. Должно быть фильм. Привет, ребят. Вот мой новый обзор по горелке, который называется «Экспедиция». И вот это Саша, это Кирилл, и они вместе со мной. В одной Жмут. палатке. Это горелка. Вот мы берем горелку с лепестками. Все запотело, но мне, в Да. общем-то, не важно, видите вы меня Я или нет. пытаюсь Уважаемые очистить подписчики. от пота. Но пот нет. остается. И применяем лайфхак, который называется Ой, я похожа на ежа. выпускание газа. Но выпускание газа не противопоказано. Газа. Да. Я уже сделал его, вы, наверное, слышали это сейчас. Но если не слышали, подпишитесь на мой канал, у вас будет все хорошо. Так, выпускаем газ. Тихо-тихо. Теперь уже из традиционного места. Сейчас отдуваем немножко. Легкий запах газа. Кстати, А, так, подождите Кром, секундочку, подожди, немножко намокло. Сейчас. Раздуваем. Чтобы резкого взрыва не было. резкого, но... Что-то он не хочет. Там будет постепенный взрыв. Газ что-то не хочет пока. Открыть вот это. Легкие технические неполадки. Душно. Попробуй со спички. Иногда он не... О. О. Душа пахнет газом. Газ, ну не взорвемся вроде. Но не Саш. очень, Саша. Вроде. Да, ну, что-то не знаю, Не может, я хочет опять? преувеличиваю. Ребят, 5-й дубль. И тут все хуже и видно. Ничего не Тут уже получается. такое пятно Это как тумана. Как будто Как бы в это мрачных историях люди, которые не заметили, люди, которые хотели которые задохнулись в катафалке, попить кофе. Делаем еще раз. которые хотели... Давай. Это должен быть И это не удачный получается момент. раз. Берем спички, которых где-то нет. Их Ну, здесь нет, ты забрал. я их забрал, я их достаю. Ага. Ищу спички. А это Сашина картина. О, да. Вчера нам что-то мне А не нравилось. посередине это что, дерево? Это тоже дерево. Это та сосна, которая стоит там вот у нас в центре, только я рисовала ее снизу. Я спустилась к воде, и ее снизу рисовала. То есть там были на первом плане я маленькие понял. сосны, а другая вот эта там, она была дальше. Кругляшок. Угу. Где же они еще могут быть? Это не Склад ясно. добра.
Пробуем еще раз. Это был отвлекающий маневр. Опять нет. Но искра у тебя есть. То есть, да. Так что спички... О, О! вот Это мы и получилось. сделали это, мы даже не ждали, что это произойдет прямо Да. Взрыва не было, ребята, как обычно. Неожиданно и приятно. О, как тепло. Да, сразу чувствуется Да, тепло. оно резко набирается сюда тепло. Мгм. Очень рюкзаки давят прямо на палатку, но ничего. Возможно, стоит приоткрыть вот эту вот штучку, Я тоже об этом чтобы думала, да. не было душно. Да. Ай, А может ты откусишь, Ром, хочешь? мрачные Ладно, я вот так вот истории. попробую кусок сначала. Понравилось? А предыстория видео, но это от меня. Тут самая По глупая смерть. скрипту. Ну, вкус очень специфический. Типа прям вообще очень специфический. Это белый гриб. Я Да. ела полусырой. Мы его поджарили, типа, на огне. Ну, ща, На самом палке. деле- Но он такой был странный. Кирилл, хочешь А попробовать? ты какую часть ешь? Смотри, он Ну, вот эту, двухслойный. вот эту, А нижнюю не ешь? Нет, она какая-то стрёмная. Да, нижняя стрёмная. Так, Кирилл, давай теперь ты Дай попробуешь. попробуй тоже. Давай, я тебя сниму. А Кирилл как в рекламе, так еще рот открыл. Я думал, там большой Телегриф кусок на будет. языке. Такие. Как тебе на вкус? Как обычный гриб. Он даже как будто чуть-чуть сладенький. Да. Реально с А ножку сахарком уже можно есть, да? Можно отдает. жарить Саша, хорошо. можно запить? Жарить Да, ножку. а чё так, все ладно. поели-то? Я не поняла. Я не поняла. Капец, Рома. Блин, как Рома это- прям реально... Рома, дай, пожалуйста, я тоже чипну. Рома как будто бы хочет им наесться, а мы решили попробовать. Ну, в смысле, не Да, надо. знаешь, человек уже прошаренный. Теперь Саша есть гриб. Оу, мы все съели один грибок. А вот это вот очень некрасиво. Валя сказал, что ему не нравится. Я это. это даже не стал пробовать. Он даже им не... Вот Хотя, это мне не кажется, очень вот это, слушай, красиво, это да. на А вот вкус. он что фиолетовеет? Вопрос такой. Окисляется. Ну, это ничего страшного, не волнуйся. А грибы же должны синеть. Есть еще сатанинский гриб, он очень похож на это. Вот я Так тоже у него- вспомнил, там есть какой-то Только у ложный. него типа. ножка фиолетовеет, а у этого не Это, фиолетовеет. как видите, пока белая. Намного белее, чем шляпка. Ну, ложные они редко встречаются. Ну, я думаю, мне достаточно такого кусочка. Но он сладенький. Мне понравился. Я бы даже съел еще. Так, Если бы ладно, я возьму вот эту вот часть, вот эту Ну, он зелёную. вкуса гриба. Давайте с ним. типа грибок. Так, Просто я гриб. ем И правда вот гриб. это. Сейчас, ага. Так, Запивай. Кирилл, Да, ну не возьми. то, чтобы мне понравилось. Ем вот эту сырой вот вкус. Какой он часть, вот эту увесистый. странную сейчас. Да, он Вот. тяжелый. Странную часть. Пахнет хуже, чем на вкус. М. Пахнет грибом настоящим. В принципе, А мне нравится запах и- точно такой же почти. Смотри, какие. Ты видишь, Да. что это поры? Вкус как запах. Там такие дырочки маленькие. Чувак, по-моему, это от червячков. Да, может быть. А, не, вот эти самые... Вот это нижняя часть. Да. А, здесь А, ты про созревают это? споры Да. как раз, А. они падают. Так, Ну, гриб. А мне палку очень намутить. сырой вкус, не очень понравился. Тебе не понравилось? Да. Блин, я тоже хочу попробовать нижнюю часть теперь. Хочется Может укусить, как такой только Рома? приготовленный. Ну, давай. О, нижняя часть отстойная. Ай. Не так приятно жевать. Ну все, Ром, я наелся. Спасибо. Доедай. Мы все попробовали. Не, нижняя часть очень невкусная, мне не понравилась. Нижняя часть это не мое. Горькая попка. Ну что, выключаем. Мгм. Вкусная часть наверху. До новых встреч. встреч. О, Мы, возможно, пойдем на те ту скалы. скалу. Если соберемся быстрее, чем 3 часа. Покажи перчатку. Перчатка. Дырявая. Дырявая перчатка. И сейчас она будет принесена в жертву. Кому-то. А это не будет. Кто у нас А рукет. перчатки принимает? Короче, Так, у меня Какой вот такая срач вот там, перчатка, друзья. Мы как цыгане какие-то. Там еще палатку перевернута. В этих перчатках я вроде бы даже ездил на Байкал и использовал их как там доставать все из этих вот. А в этих Из перчатках, костра, то есть. а в этих желтых, ребята, они вообще мне дороги, конечно, были до сего момента. Но в них я сначала ходил год зимой, потом бегал год зимой, а сегодня Жалко, не снял я думаю, своё это лицо. достойный конец Извините. этих перчаток. давай, да. Потому что Было бы обидно их потерять. или просто выбросить. Да. Просто выбросить было бы тоже, конечно, крайне. Кстати, обидно. Валь, классно ты заметил, именно вот. Они сейчас
улетят на небо. Да. Это знаете, как какие-нибудь самураи, у них достойно делать харакири. Да. Или как у викингов сжигать. Перчатки просто зажигаются. Моменты истины наступают. Бросаем перчатку, сейчас какой-нибудь зум килл придут. Ты так кинула как-то в воду. Ой, кстати, она не очень хорошо горит. Так, ну что, моя перчатка следующая. Ой. Тихо, никто не видел. Дубль 2 у него. Так. У неё. Она Не- просто не хочет непослушная. прощаться с этой жизнью. Она долго Да. жила и Ой. многое видала. Спортивная площадка. Ой, О, перчатка. наверное, Господи. из-за Сашиной. О, смотрите, вот это. Уже тут нет. О, как они друг на дружку. Ну я туда же. Красиво. Просто мусор сжигаем. А вот наше добро. Где? Блин, только что вон, О, А у та- этой, смотрите, Вау. у нее вспухли эти. Да, резина загорелась. Блин, а мне не видно отсюда. Ой, жесть. Она сейчас Прям сгорит, чёрно а начала я даже коптить. не заметил. Фу, дыма много.